сегодня в украине такого еще не было ребят смотрите какие приехали до нас не выходит. вес порядка где-то 13 килограмм вот такие кабинеты 960 на 960 очень легкие алюминий в чистом виде ребят все классно доделали мы доделали получается разработка смотрите вот здесь вот такие заглушки идут они очень хорошо сделаны, не обязательно, э -э, комплектация полная идет до кабинета, с кабелями все, но кабеля у нас получается, штекера у нас вот сюда, э -э, как обычно на стандарте делались. Но если вы не хотите, чтобы вот эти вот провода висели сзади экрана, то под нас заточили вот такое вот решение, что вот сюда снимаем вот эти заглушки и провода опускаем между кабинетами. Комплектация очень хорошая на самом деле. Давайте я сейчас попробую открыть без ключа, если получится. если получится так. Нет, тяжеловато. В общем, под блоки питания, под карту приема. Сделано место уже. Специальное. Э -э непосредственно, кабинет это наружный. Фрезеровка у него под наружный. Но 50 штук, вот именно вот эту кучку 50 штук, мы сейчас дофрезеруем под внутрянку, чтобы можно было на концертной площадке использовать. И штук 150 оставим под э, наружное использование, так в наличии есть в Украине, пожалуйста. Вот такая вот красота. Это топ товар. Компания это с вами.